Очень много фонариков, очень много съемок, но это убитый на волосы. Все, вот эти, если волосы потрогать, то останавливается спокойно. На волосы Можно все подкрутить сначала, а потом сделать низ, ну и дальше. Наверное, вам будет туда. Мне нравятся девочки котики, вязательные костюмы. Я тут за запах в воде. Видела просто. Если вдруг там больно будет. Давайте проверим, что там распечатано. Давайте проверим. На вот этом мне более понятно. Ну вот что, начинается дома. Ну, здесь не поздно, Когда лицо будет, я не делаю, что не такое. На меня?
итоге носить. Ну да, пока нет. Снова то же самое. Так, Миша что-то снял? На меня? А что ты? Так, свой Скажите, пожалуйста, я еще тут форматом добавляла банан, или это не стоит? Да нет, можно, потому что Николай там всегда Будете еще делать? заранее чуть-чуть делать. Просто мы начинаем чуть 10:30. Мы еще заранее взяли, чтобы у нас потом жарить. Может быть, вот они просто стоят, может, это тоже можно сюда. Вот я сейчас девочку возьму. На меня? Можно где голландская девушка. Так, обратно.